Привет, с вами снова Стас Быков, и в этом обучающем видеоуроке мы с вами поговорим о том, как делать продвижение видео на YouTube. Сейчас я весь упор делаю на SEO-оптимизацию роликов, благодаря чему у меня ролики постоянно находятся в выдаче по ключевым фразам. И здесь вводится такое понятие, что же такое ранжированные теги. Очень часто меня спрашивают, и в любом случае теги для видео необходимо указывать для того, чтобы показать алгоритмам YouTube, по какой теме ваш ролик. Сейчас, конечно же, теги, они условно не обязательные, но все равно, если у вас начинающий канал, я бы вам тем более рекомендовал указывать теги. Что же такое ранжированные теги? Давайте буду показывать на примере. Вот у меня есть ролик «Конструктор сайтов». Давайте я в режиме инкогнито зайду на YouTube. Дальше ввожу здесь ключевую фразу «Конструктор сайтов», нажимаю Enter. И здесь есть видеоролики, которые определяются по данной ключевой фразе. Есть же этот ролик, который я выгрузил 3 дня назад. Видите, «Конструктор сайтов». Получается, что для этого видео данный тег, то есть ключевая фраза, она ранжированная, потому что по ней находится видеоролик. То есть таким образом мы с вами понимаем, какой тег является ранжированным, если видео по нему определяется. Дальше мы можем проверить и другие ключевые фразы, да, и таким образом мы находим с вами ранжированные теги. Но суть здесь в другом. Нужно смотреть немного дальше, в основу, так скажем, потому что ранжированные теги, они образуются из общего списка тегов. Поэтому важно определить изначальное количество и качество тегов. Поэтому я вам сегодня покажу, как я определяю теги для того, чтобы ваш ролик индексировался более успешно не только в YouTube, но и в Яндексе, и в Гугле, потому что благодаря тому, что вы сделаете описание, название, хэштеги пропишите, да, это все влияет на эффективность индексации. Как же я поступаю? То есть вот у меня есть тема. Я, например, хочу снять ролик про создание сайтов. Что я дальше делаю? Мне нужно собрать семантику этой темы, то есть этого направления. Я перехожу в сервис, ввожу здесь создание сайтов. Вот общая просто тема, да. Кстати, это сервис Юми, я им больше года уже пользуюсь. Аналог VidIQ, но отечественный разработчик и за копейки. Подробное описание вы найдете по ссылочке в описании. Переходите, проверяйте. Здесь есть бесплатный тариф. Можете протестировать практически полный функционал данного сервиса. Да, тут до 10 раз в месяц. Ну и расширенный 350 рублей всего лишь. На год сразу я его продлеваю. Год закончился, еще на год продлил. Самое главное, это все ерунда. Там тарифы, да, какой есть здесь инструмент. То есть я ввожу создание сайта. Я вижу, что 11500, и здесь немножечко уточнение. Не создание сайта, а создание сайтов. Потому что создание сайта, это уже будет другой тег. Смотрите, я ввел создание сайта, и уже 49 тысяч поисковый объем. То есть мы видим, что потенциальных зрителей здесь больше. И нам может быть как раз взять и эту фразу за основу, как основа. Да, давайте здесь вам буду показывать. Вот мы взяли сегодня создание сайта. Но как нам выйти на конструктор, на узкое направление? Мы смотрим список похожих запросов. Я обычно здесь делаю сортировку по поисковому объему, чтобы понять, что самое популярное в этом направлении. Так, я смотрю HTML, дальше WordPress, и для себя делаю пометки, что эти темы, они популярны. Это поиск YouTube, да, то есть база ютубовская используется. Дальше, веб-разработка, ну здесь по-английски, здесь выход на целевую аудиторию, нам нужно по-русски, чтобы было. Смотрим лендинг-пейдж, дальше верстка сайта 214 тысяч, я тоже для себя это все помечаю. Это как направление. То есть я уже говорил про одну фишку, которую я использую всегда. То есть название сайта — это высокочастотник, потом у нас идут плейлисты — это среднечастотники.
И уже низкочастотники, конкретные запросы, это уже видеоролики, которые входят в плейлисты. Об этом я более детально, развернуто рассказываю в своем курсе по YouTube. На него тоже ссылочку оставлю в описании. Переходите, знакомьтесь, там постоянно добавляются новые ролики, какие-то неактуальные я убираю, чтобы курс был в актуальном состоянии. Здесь же мы смотрим верстка сайта и так далее. И я вот здесь один раз смотрел, вот, конструктор сайтов, 20 тысяч запросов. Если у вас канал начинающий, я бы рекомендовал не брать там, которые 200 тысяч, миллион запросов, потому что, ну, понятно, будет сложно среди конкурентов, и плюс еще алгоритмы YouTube к вам не так лояльно относятся. Поэтому я беру где-то и серединки, и снизу. Чем меньше будет потенциальных запросов, тем больше шансов выйти в топ по этому ключу. Это нужно понять. И здесь я взял просто конструктор сайтов и вписал его себе. И у меня уже есть идеи для многих-многих роликов на несколько месяцев вперед. Потому что нужно понять следующую фишку. Конструктор сайтов, я перехожу в поисковую строку, ввожу сюда его. Нажимаю пробел или можно звездочку здесь вот вставить. Я вижу декомпозицию данной фразы, то есть конструктор сайтов для интернет-магазина. WordPress. Дальше я могу опуститься в WordPress, опять у нас звездочка или пробел, и смотрю, какие еще есть фразы, да, здесь вот не было, давайте посмотрим, Яндекс, может быть, что-то есть, нажимаю, и обычно, когда высокочастотник, ну там много, большой поисковый объем, можно еще дальше что-то увидеть, вот, например, Тинькофф, обзор. Вот тема видео уже готова. Конструктор сайта Тинькофф обзор. И я, например, каждый месяц буду записывать видео вот конкретно на эту тему. Один раз записали, это не значит, что все, хватит, да. Постоянно, я вот, если вы видели, по созданию сайтов каждую неделю делаю ролик, потому что мне важно, чтобы вообще на каждый запрос был видеоролик, да, на моем канале, на первом или на втором. И что мы делаем? Мы, когда с вами уже определили конкретную тему, конструктор сайтов для интернет-магазинов, или какой конструктор сайтов выбрать для интернет-магазина, вот вам уже 2 видеоролика можно записать, мы дальше начинаем с вами настраивать, естественно. Так, где у меня вот второй канал, и мы зайдем в этот конструктор сайтов, редактировать, и мы уже, отталкиваясь от названия, мы с вами пишем описание, где будет вхождение данных ключевых фраз. И далее мы будем с вами еще прописывать хэштеги с решеточкой. Опять же, когда мы вводим эти решеточку, у нас появляется список с хэштегами и со статистикой, на каких каналах и какое количество. И я начинаю просто вводить конструктор сайта. Видите, он показывается. И далее я еще задействую теги. Это нижний блок, который YouTube говорит, что он не обязательный, условно не обязательный, но я считаю, что его нужно использовать. И здесь я перечисляю все ключевые фразы, которые нашел в данном сервисе. Напоминаю, ссылка будет на него в описании. Пользуйтесь, тестируйте, изучайте, анализируйте. Я вообще, когда утром просыпаюсь, я сразу же захожу в этот сервис, потому что он мне также помогает понять, какие ключевые фразы сейчас используются, и составить семантику не только видео YouTube, но и для сайтов. То есть я SEO продвижением сайтов также занимаюсь, также смотрю, что интересно на YouTube. И ввожу здесь конструктор сайтов бесплатного, то есть это все теги. И те теги, которые выводят ролик в поиске, называется ранжированные. То есть теперь вам, надеюсь, понятно, да, что такое ранжированные теги. Но суть-то в другом, что вам нужно грамотно подобрать ключевые слова, они же теги, и уже разместить их в метаданных, в названии, в описании, в хэштегах и обязательно в самих тегах. И дальше уже ваш ролик будет индексироваться. Но если у вас маленький канал, мало активности, конечно, дольше нужно подождать, больше работать. Я 8 лет на YouTube, у меня уже более 1000 видеоуроков. Вот такой видеоролик. То есть, если будут вопросы, вы можете здесь в комментариях их оставить. И скоро будет прямой эфир каждую субботу, каждое воскресенье. Приходите на основном канале, не пропускайте и будем общаться.